как прекрасны старые корабли, будто жарким днем в холодке квартир кружевницы генские их плели, оточили резчик и ювелир. Грациозно выгнуто их крыло, и настолько тонкий на них чекан, будто их готовили под стекло, а послали все-таки в ураган. Лишь обломки их под стекло легли. Хороши старинные корабли. Были души чистые, как хрусталь, тоньше кружев, угольев горячей. Их обидеть жаль, покоробить жаль, а ушли они в перестук мечей, словно к мысу горн корабли. Да уж как не так. Перестук мечей сладкой музыкой был бы для их ушей, а ушла их жизнь в толчею толчей, на съеденье крыс, на расхват мышей, на подметки туфель для мелкой тли. Оттого от них на лице земли следа следов не нашли. Опустелые, как безлистый сад, бригантины спят. Им равны теперь ураган и бриз. Паруса, как тени, скользнули вниз, такелаж провис. Уж теперь и в прошлое не спешат, сколько могли, ушли. Но опять над вами сердца дрожат, но опять заботы на вас лежат, и опять вам жребии подлежат. О, старинные корабли!